Ну, подумайте, наверное, что это сказка, но это на самом деле так. Я, значит, прихожу сюда, я говорю, все, я согласна, давайте делать. Первое, что у меня прекратилось, это у меня прекратились головные боли, у меня исчез храп. И третье, то, что я на самом деле почувствовала себя все-таки, знаете, королевой. Я могу улыбаться в своем возрасте. Встретилась с доктором Шерманом, который мне сначала рассказал все, как они все это делают, все это какую-то красоту. Я, выслушав очередную сказку, сказала, что очень хорошо, но мне надо только отбелить зубы. Мучилась, думаю, все-таки, может быть, попробовать все-таки храп убрать. Может, действительно поможет. Сделали, я не знаю, как это вот назвать, в общем, отремонтировали все, сделали все как надо, мне все понравилось. Очень приятно, когда мне говорят, что какая у тебя очаровательная улыбка, какие у вас прекрасные зубы. И я просто, вы знаете, я таю.